Вместе с активным развитием индивидуального строительства в нашей жизни появилось диковинное понятие «зимний сад». Чем же отличаются зимние сады от обычных остекленных веран, которыми были обустроены большинство советских малоэтажных застроек? Основное отличие – это светопрозрачная крыша, выполненная из стеклопакетов или листов поликарбоната. Такая прозрачность предъявляет серьезные требования к несущему как разу зимнего сада. Ведь стеклопакеты, в отличие от традиционных кровельных материалов, способны разрушиться даже при относительно небольшой деформации стропильной системы. Поскольку стеклопакеты, установленные в крышу зимнего сада, находятся непосредственно у нас над головой, они имеют специальную конструкцию. Наружное стекло должно быть закаленным и иметь толщину не менее 6 мм, а внутреннее стекло делается по той же технологии, что и лобовое стекло для автомобилей. Поэтому при разрушении не образуется опасных осколков для человека. Поскольку в летний период Такие помещения могут нагреться достаточно сильно, необходимо предусмотреть возможность вентиляции. Для этого нам отлично подойдет вентиляционный люк. Если по каким-либо причинам использование вентиляционного люка не представляется возможным, тогда необходимо предусмотреть открывающиеся элементы по периметру зимнего сада. Наш зимний сад оборудован дверью гармошка, которая позволяет открыть полностью весь проем и соединить помещение с террасой. Вы думаете, что зимние сады предназначены исключительно для коттеджей, а жителям городских квартир они недоступны? Мы вас приятно удивим. Небольшой зимний сад вы можете обустроить на собственном балконе, а если ваша квартира выходит на террасу, то и подавно следует обзавестись зимним садом. Ведь зимы у нас длинные и холодные, поэтому использовать полноценную террасу не удастся. В случае установки зимнего сада на многоэтажном здании следует обратить внимание на удобство установки стеклопакетов на крышу. Ведь если конструкция зимнего сада занимает всю площадь террасы или балкона, как в данном случае, то для установки стеклопакетов на крышу понадобится промышленная альпинисты. В любом случае рекомендуем обращаться за консультацией к специалистам.